Так, всем салют из солнечного Краснодара. Кодяк, короче, стук где-то в задней части. Там он у нас один там сидит, один за рулем. Денчик будет смотреть. Хрюкает, что-то хрюкает, такой прям бум-бум. Уже слышно? Да хер знает, надо сейчас, в общем, развернемся еще разок. Прям хрюкает конкретно. Так, вот так, одного эксперта в багажник садим. Денчик садится на кожу, да, я кожу закрою. Вот так. Сейчас будем слухать того Porsche Cayenne. Давай, Газпом. Подожди. Да вон. Свались. Вот здесь где-то. Прям. В общем, где-то прям, ну да, он такой хрюк-хрюк. Да ты езди туда-сюда, что ты... Сейчас нет. Прямо вот здесь. Ну да, прям вот где-то вот тут. А ну задом еще раз дай. Сейчас вот так сидушку. Слышь, а он аж отдает, как будто это. Заклинит что? Как будто- Амортизатор. Как будто да, что-то это. Знаешь, Но я прям вот на сидушках сижу коленками, я прям чувствую, как в кузов отдает. знаешь, как будто. Так, ну у меня пока машинка моется, мы в общем занимаемся с Сережиным Кодяком. Предположения тут изучаем, планируем. В общем, звук, ну, по крайней мере внутри, когда сидишь, слышится где-то вот в этой области. Как бы мы там уже кое-что по ходовочке посмотрели, остается предположение, что может вот здесь шток быть не закручен. Но это пока только предположение, поэтому пока диагностика продолжается. Так, парни, в общем, автомобиль-то свежий, оказывается, 1668 километров пробега, поэтому тут, скорее всего, что-то интересное. Так, смотрите, вот такой набор, вот его номер. В общем, сняли локер, сняли, ну, открутили, ну, верхний аморт. Сейчас снимем вот этот алюминиевый кронштейн, все внимательно осмотрим, потому что есть подозрение, что, ну, не факт, но есть подозрение, надо проверить. Так, ну все, ребята, осмотрели. Посадочная штока, все как бы цело, следов, ну, того, что тут что-то болталось и что-то било, нету. Так что ну, диагностируем дальше. Убедили. Сейчас единственное, новую гайку поставим на эти два болта. Но эти два болта есть, как бы, а гайку, ну, что делать? Добьем. Она, кстати, стоит недорого. На наш Кодяк пришел новый амортик. Это я аккуратно по пузу ему дал. Сняли подкрылок. Меняем аморт и тест-драйв. Все. Старый амортик сняли. Вот он. Вот такой был. Ну, собрали уже новенький. Тут гайка, кстати, 20 ньютончиков крутится. Так, а где тут наклейка? Что, нету? Нету наклейки? Ё-моё, ну тут вон что-то какие-то цифры. Не видно нифига не видно. Да ё-моё. Крутиться-то приходится так.
Ну все, обратно собираем и делаем квест-драйв. Смотрите, понравились, ковры лежат. Вот написано аэромат какой-то 3D. Смотри, как сделано, полностью летая идет это, ну, для ноги. Тут видите, на рапидах же тут нету, как на кахах площадок. Вот такие вот ковры модневые. Смотрите, как камеры калибруются, расстилаются вот такие вот. Ну, не красные дорожки, конечно, а черно-белые. Там определенные расстояния надо регулировать. И через сканер калибруются потом камеры. Ну, которые в зеркалах стоят в переднем. Ну, вот эти только для зеркал.